Табачная зависимость может приводить к нарушениям сна. Храпящих людей среди курильщиков очень много. Как избавиться от храпа и какая процедура поможет ощутить быстрый эффект? Надо в этом поразбираться. Добрый день. Здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Слушаю вас, что вас беспокоит? Ну, дело в том, что жена говорит, что я это сам не чувствую, но вот жена говорит, что я ночью храплю, постоянно толкает меня. Храп возникает вследствие вибраций мягких тканей гортаноглотки, когда во время сна у человека непроизвольно расслабляется мягкое небо и язычок. Ученые доказали, что хронический храп приводит к изменениям в мозгу, уменьшая количество серого вещества и значительно снижая умственные способности. Также храп может вызвать сердечно-сосудистые заболевания, бесплодие и импотенцию. Да, прошли те времена, когда ночное рычание являлось признаком богатырского здоровья. Теперь это предвестник или основной симптом многих заболеваний. К счастью, от храпа можно избавиться. Во время проведения так называемой диагностической ночи измеряются некоторые физиологические параметры. Это поток воздуха через нос, это непосредственно остановки дыхания, есть или нет, какой промежуток времени они занимали. Мы можем посмотреть, сколько их было за ночь. У некоторых пациентов с тяжелой формой бывает до 500, даже до 600 остановок дыхания. Плюс анализируется положение тела, измеряется сердцебиение. В общем, изучается все то, что впоследствии поможет поставить точный диагноз и назначить лечение. Некоторые убеждены, что диагноз можно поставить уже по звуку и даже приносят записи храпа. Однако специалисты никаких точных выводов по аудио не делают. Ну, разве что. Когда пациент с тяжелой формой, то у него ночью могут быть всхрапывания, выраженные всхрапывания, какое-то время не дышит, а потом резко выраженное всхрапывание, какое-то время дышит нормально, опять остановка дыхания, вот такая периодизация происходит. Ну а мы вернемся к диагностической ночи, а точнее утру. Достаточно комфортно я себя чувствовал при этом. То есть никаких неприятных ощущений не испытывал. Током не било? Нет. Больно не было? Здравствуйте, проходите. Как ночевали? Спали? Нормально? Специалист досконально изучит все данные и точно назовет причину ночного нарушения сна. И вот обратите внимание, вы уснули где-то примерно около часа ночи, и в 1:26 уже наблюдались остановки дыхания. Если степень храпа является легкой, назначается пластическая операция или специальная зарядка. Осложненные формы поможет победить СИПАП-терапия. Масочка силиконовая одевается на нос. Регулируется, с помощью этой маски регулируется давление в дыхательных путях. И как только наступает момент перед остановкой дыхания, расширяются дыхательные пути, пациент спит хорошо, дышит нормально, храпа нет и, соответственно, насыщение крови кислородом достаточно. Структура сна выравнивается и нормализуется. Такую маску можно использовать и дома. Подавляющее число пациентов отмечают видимые улучшения уже через несколько дней. Утром себя чувствовал намного бодрее, работоспособность сразу повысилась. Ну и тут так уже не засыпал за рулем. Диагностическая ночь стоит порядка 3000. Сюда же входит ночь, сама ночь диагностическая со всей аппаратурой. Расшифровка сна с назначением лечения. Избавляйтесь от храпа, и тогда дыхание будет ровным, здоровье крепким, а сны приятными.